Я думаю, один из самых насыщенных дней на сборах в Словении сегодня был. Ну, я думаю, что очень продуктивно. Утром разобрали свою игру последнюю, в которую играли. Нам указали на хорошие и плохие моменты. И главное, чтобы мы сделали все правильные выводы с этого. И вечерняя тренировка у нас была, ну, в главном деле, акцент на прессинге. Смотрели очень интересные видео перед тренировкой, как это делают большие команды очень высокого мастерства. И есть нам к чему стремиться и смотреть на эти команды, как они это правильно делают. И я думаю, что у нас это тоже должно получаться, если мы это будем правильно делать. И будет очень большая польза для команды от этого. Ну, очень целенаправленно готовимся к чемпионату и Еврокуб, там, тренерский штаб, я считаю, все правильно делает, подводит нас к играм чемпионата. И пробуем разные тактики, разные упражнения делаем, с которыми сталкиваемся в играх. И, ну, очень поучительно все должно у нас все получиться, если мы это все будем переносить на, на игры. Я думаю, что еще есть нам куда прибавлять. Мы очень хорошую работу провели, еще предстоит нам работать. Есть время немножко до чемпионата. Я думаю, что все должны еще прибавить и пойдут у нас и хорошие игры, и победы. Ну, конечно же, как не передать привет домой. Конечно, передаю своим близким, своей жене, девочке своей, Николине тоже привет большой. И, конечно, всем болельщикам Ворсклы большой привет. И уже соскучились по Полтаве и домашним играм, скажем так. И ждем их уже, я думаю, 23-го, уже на первой игре с